В жизни есть время для всего, для каждого чувства, для каждого шага, для каждого слова. Иногда нужно обнять, а иногда отпустить. Иногда стоит говорить, а иногда лучше молчать. И это не слабость, не ошибка, это просто жизнь. Мы часто рвемся действовать сразу, исправить, удержать, доказать, объяснить. Нам страшно упустить момент, упустить человека, упустить шанс. Но истина в том, что не все должно происходить тогда, когда нам хочется. Есть моменты, которые нужно прожить, а не удержать. Есть люди, которых стоит любить молча, даже если они уходят. Есть решения, которые правильнее принять в тишине, а не в горячке споров. Иногда время обнимать. Бывает, сердце само подталкивает. Обними его сейчас, скажи ей сейчас, будь рядом. И это важно, не отложить, не отмахнуться а быть в этот момент живым и настоящим, потому что потом может быть поздно, а иногда время уйти, убрать руки, перестать держать, признать, все, что можно было дать, ты дал, все, что можно было сказать, ты сказал, и теперь нужно отпустить, не со злостью, не с обидой, а с уважением. Есть время соединяться, и время оставаться свободным, быть вместе, когда оба этого хотят, или разойтись, когда пути больше не совпадают. Свобода не всегда про одиночество. Иногда это самое большое проявление любви не удерживать. Есть время говорить, когда слово может спасти, когда признание может растопить лед, когда я тебя люблю или я скучаю, может все изменить. И есть время молчать, когда любое слово будет лишним, когда боль так свежа, что тишина единственное правильное сопровождение. Есть время для любви, и есть место для равнодушия. Любовь не всегда живет вечно. Она приходит, растет, согревает, а потом иногда уходит. И это нормально. Это не провал, не поражение. Это просто завершение истории, которой было свое время. Все, что происходит вовремя, живет. Вовремя сказанная фраза. Вовремя сделанный шаг. Вовремя принятое решение. А все, что происходит не вовремя, умирает, не успев родиться. Мы теряем моменты, потому что боимся или спешим, а счастье приходит всегда точно по расписанию, не раньше и не позже. Быть внимательным к себе значит чувствовать это время, не хватать жадно, не тянуть за рукав, не бежать за уходящим поездом, а остановиться и спросить себя, а сейчас, что правильно для меня, для него, для нас, бывает страшно отпускать, страшно молчать. Страшно оставаться свободным, когда хочется прятаться в объятиях. Но именно в такие моменты рождается что-то настоящее. Что-то, что потом, через годы, будет вспоминаться без сожаления. Учиться быть своевременным значит учиться жить честно. Не подавлять свои чувства, но и не навязывать их. Не терять себя ради кого-то. И не требовать, чтобы кто-то жертвовал собой ради нас. Время обнимать. Время отпускать. Время говорить время молчать, время любить, время забывать. Все это вплетено в нашу жизнь, как дыхание, как прилив и отлив. И да, есть такая любовь, что не знает времени. Та, что живет в нас, даже когда все остальное меняется. Она может молчать годами, может таиться где-то глубоко внутри. Но она есть. И она тоже приходит вовремя. Тогда, когда сердце готово принять ее без условий, без требований, без страха. Сегодня, сейчас, возможно, именно тот момент. Момент обнять кого-то, сказать что-то важное, или отпустить, или просто быть рядом молча, не торопясь исправить мир. Жизнь не спрашивает нас, готовы ли мы. Она просто идет вперед. Она дает нам шансы, встречи, уроки. И иногда все, что от нас требуется, это быть внимательным, почувствовать. Вот он мой момент. И не упустить его. Живое случается вовремя. Настоящее происходит тогда, когда мы не пытаемся тянуть или отталкивать. Когда мы доверяем жизни так же, как доверяем дыханию. Есть время обнимать. И я обнимаю тебя здесь и сейчас. А как вы считаете, в вашей жизни есть время для всего? Будем рады узнать ваше мнение в комментариях. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь на наш канал, нажать на колокольчик и выбрать все, ставьте нравится лайки, большой палец вверх, пишите комментарии, поделитесь видео с друзьями, пусть видео о хорошем и полезном смотрит больше людей.